Здравствуйте. Прошу прощения за бардак на столе. Ну, у меня это рабочая обстановка. Так, вот ваш моторчик, драйвер такой, как у вас, блок питания, контролер. Значит, при подаче питания на контролер и драйвер, он сразу будет опрашивать микрофон, и если нет никаких сигналов, будет крутить мотор до концевика и потом опять по новой опрашивать. Сейчас я проимитирую. Вот сейчас он крутит до концевичка. Ставим концевичок. Сейчас находится в вопросе. Крутит нужное количество времени. И опять ждет. Храпа нету, крутит обратно до концевика. Ждет. Открутил, опять ждет. А мы храпим. Опять отработал нужное время. Остановился, подождал и перешел в режим детектирования. А мы опять храпим. И так будет подниматься, пока мяс не упрется в концевик. Не храпим. Опускается опять до нижнего концевика. Так. Ну и кнопки у нас есть. Это кнопка вниз до концевика нижнего. Это кнопка вверх до концевика. Ой, то же самое нажал. Вот это для верхнего. Спасибо за внимание. Когда он приезжает наверх, он все равно переходит в режим детектирования, и если ничего у нас нету, он опускается.